Ребята, вот пришли с тайги. Вот достали вот эту хуйню всю. Сейчас будем готовить. Ну а что делать-то? Я дочь миллионера, не ебу нахуй. Так-то. Вот у меня есть, что есть, то есть. Вон хамы, всякие, блядь, хамы нахуй. Вообще не охуели эти хамы. Пришли сегодня с Женькой. Ну а что делать-то? Надо готовить что-то, ёптой. Я думаю, что мы не помрем без этих хамов, без всякой хуйни там. Сегодня километров, наверное, 30 проебашили по тайге. 30 километров по бурелому, ебано, сами подумайте-то, а. И вот эта вся хуйня, вот эта вот вся хуйня нам заходит нормально, блядь. Мы ее кушаем. У нас есть, конечно, самогонка. Женька не показывает самогонку.